Прикинь, это что препарат работает. Работает в том смысле, что я вижу даже по своих легких. У меня был бронхит очень сильный, гнойный. Потом через время я заболела ковидом. Когда сделали мне прививку, заставили против ковида, и я сразу же заболела очень сильно, я даже ногами ходить не могла. И я кашляла очень долгое время, гною, кусками кашляла. И по сегодняшний день, как бы бывало, что покашливала, и сейчас оно мне начало каждое утро отходить, вот это вот все отходить. Представляете, как же это круто. А человек пришел совершенно по другому вопросу. Она просто хотела поднять свой иммунитет. И я очень рада за Татьяну, потому что пришла просто поднять иммунитет, а получает бонусом вот такое вот. Друзья, это реально. И продукты работают 100%. И я в этом уверена уже более 3 лет. Это просто удивительно, потому что он работает, в основном с первого применения.